Друзья, сегодня в этом ролике про механизмы я покажу, как сделать камин. Приступим. Вот сам мой камин. Он выглядит так. Когда я нажму на этот рычаг, он загорится. Давайте-ка я его выключу. И мы приступим. Подлагивает. Так. Вкапываем. Сейчас. Капываем яму в 3 блока. Ставим сюда поршень. Потом ставим адский камень. Адский камень. Потом у него два раздатчика. И мы это вот так вот закрываем, чтобы не было видно. И стойте, больше неполадки. Ладно, начало заново. Вы поняли, что надо выкопать вот столько блоков и поставить поршень, адский камень и раздатчики. И это потом закрываем вот так вот. И вот так вот. По-моему, можно тут два сломать, тут один. Сюда мы ставим повторитель. Вот так вот. Именно такой стороной. Сюда еще один блок. Потом редстоун. Тут два блока сломать и провести редстоун. Потом обязательно вам нужно взять полублок, любой полублок, главное, чтобы это был полублок. Поставить. Ой. И поставить его так. Вот так. Ой. Вот так вот его поставить, чтобы редстоун не прикрывал редстоуну сигнал. Поставить тут еще два блока. Поставить тут повторители и редстоун. И поставить тут задержку на максимальную. Ну и, например, задекорировать. Сейчас я задекорирую декор. Возьму рычаг. Поставлю его сюда. Смотрите. Ой. Вот кое-что забыл. Вам надо еще взять зажигалку. 2 зажигалки. Положить их сюда. Сюда, сюда. И закрыть это все. Этим. Так. Теперь при нажатии открывается огонь. Механизм, я считаю, вот 4 блока. Это нормально. Задекорировать. Ну и вот такой механизм. Смотрите прошлые ролики, как я делаю вешалку, чтобы на тебя надевались вещи. Сегодня я сделал камин. Вот так закрыть можно. Также этот работает. Всем спасибо за просмотр и всем удачи. И всем